Наряди елку. В этой игре у тебя ответственное задание. Надо помочь фиксикам украсить елку к празднику. Симка будет подавать Нолику игрушки. Нолик будет ловить их сипулятором и передавать папусу. Ты знаешь, что елочные игрушки очень хрупкие, и ронять их не стоит. Симка кидает игрушку Нолику. Нолик отбивает, снова отбивает и еще раз отбивает. Папус ловит, передает коробку Масе и... Тыдыщ! Мася полетела вешать украшения на елку. Все понятно? Или надо повторить? Вперед! У тебя все отлично получится! И начали! Они не должны падать на стол. Будь внимателен. Отлично! Хорошо! Молодец! Отлично! А вот и Мася. Она сейчас развесит все собранные игрушки на елку. Немного усложним задание. Жучка хочет помочь подавать игрушки, но ее действия могут только запутать фиксиков. Хорошо! Молодец! Отлично! Хорошо! Молодец! Отлично! Хорошо! Молодец! Отлично!
Вот и Мася вернулась. Сейчас она развесит на елке все колокольчики и хлопушки, которые мы собрали. И еще более сложное задание. Жучка старается как может, но что-то все-таки делает не так. Ха, настоящей помощи это не назовешь. Будь особенно внимателен. Хорошо. Молодец! Отлично! Хорошо. Молодец! Отлично! Лови игрушки! Они не должны падать на стол. Будь внимателен! Ты справился! Елка наряжена, и мы готовы к празднику! Приходи еще и попробуй улучшить свой результат!